Ночью был сильный ветер, очень сильный был ветер. Ну, он начался еще вчера. Всю ночь шел дождик. Погода никакая. Ну, дождик нужен, но не такой с ветром. Короче, у кого что на огороде растет. Сейчас мы посмотрим. Ой, 11. Сколько там град? 10 градусов. Листья опять. Так. Ну, вроде тут вот все на месте. Не улетело, не сломалось. Вчера посадила сухини, кабачки, значит. Ну, здесь листья намело. Немножко, ну, которые у меня были, я купила, рассказывала в том видео. И вот посмотрю я, что у меня там творится. Уху-ху-ху. Кара упала. Так, здесь вроде все нормально. Так, это ничего страшного. Лук еще не весь поломался. А вот мои кабачки. Ну, я думаю, вот эти листья, что сломались, они отойдут. Там же другие вот растут. Я думаю, они все равно отойдут. Так, лучок вот не весь. С утра лук. Пусть нюхает. Крышка улетела. Ну, а так все нормально. Вроде все на месте. Лук вкусный. Груша. Маленькие груши. Будет в этом году груши. Она всегда опадывает, которая такая плохая после ветра, урагана. Слабенькие отпадают. Так, парник не буду заходить, холод не запущу. Там у меня все нормально. Что-то вот этот цветочек какой-то дохленький почему-то. Ну, этот нормальный. Угу. Ну, так вроде ничего. Все нормально.